Добрый день, мы из Украины, и я рад приветствовать вас на своем канале. Как всегда, приглашаю подписаться, тех, кто еще не подписан, поставить лайк этому видео, кому оно понравится, тогда его смогут увидеть как можно больше людей. Ну а мы с вами начинаем очередное видео по оперативной обстановке за прошедшие сутки. И надо отметить, что сутки прошли более-менее спокойно. На фронте наблюдается некоторый спад активности, но не затишье, это сразу говорю. Вот. И сегодня у нас, мы это разберем более подробно по оперативным направлениям. А сегодня у нас с вами на календаре 30 января и киевское время 19 часов. Итак, оперативная обстановка. Противник за прошедшие сутки нанес один авиационный и 3 ракетных удара. Один из которых пришелся по городу Харькову. Ракетой С-300, знаете, там ракета угодила в жилой дом. Есть погибший и несколько человек пострадало, они госпитализированы. Также противник совершил 44 огневых удара, произвел из реактивных систем залпового огня. В том числе и по населенным пунктам. Есть раненые, погибшие среди мирного населения. Высокая остается угроза российских авиационных и ракетных ударов по всей территории Украины. Противник ведет наступательные действия на Лиманском, Бахмутском, Авдеевском и Новопавловском направлениях. На других направлениях обороняется. Подразделения сил обороны отразили атаки оккупантов в районах населенных пунктов Белогоровка Луганской области, Ямполевка, Раздоловка, Бахмут, Ивановская, Курдюмовка, Азаряновка Донецкой области. То есть горячие точки остаются в принципе те же самые. Особых изменений на линии фронта, еще раз повторюсь, нет. На Волынском, Полесском, Северском и Слобожанском направлениях обстановка без существенных изменений. Наступательных группировок противника не обнаружено. Из минометов и артиллерии противник обстреливал населенные пункты Сумской, Черниговской и Харьковской областей. Там тоже есть жертвы среди мирного населения. На Купянском направлении и на Лиманском направлении идут позиционные бои. Здесь большой активности противник не проявлял. Мы тоже немножко сбавили темпы своей активности, но все равно обмен огневыми ударами и перестрелки продолжаются постоянно. На Бахмутском направлении враг атакует населенные пункты Сака и Ванцетти, а также Красную Гору и восточную часть Бахмута. Успеха не имеет, практически попытки атак ни одна не увенчалась успехом за прошедшие сутки. Противник несет потери, но и откатывается на исходные позиции каждый раз. Также продолжаются бои к западу от Клещиевки. Там идут довольно серьезные бои, но пока что линия фронта остается неизменной. И противник на данный момент противник успеха не имеет. Авдеевское направление. Ситуация в Марьинке и Угледаре на данный момент контролируемая силами обороны Украины. Там идут позиционные бои. Здесь враг снизил свою боевую активность. Как я и сказал, в общем, сегодняшние эти сутки можно считать более-менее таким спокойным днем, если это можно в условиях войны так назвать. Тяжело сейчас в самом Бахмуте и у Солидара. Это Красная Гора и населенные пункты Сака и Ванцетти. Запорожское направление. Здесь идут позиционные бои, активности никакой больше не предпринимается. Та единственная была попытка, когда я сказал, что подошла наша артиллерия, подошли наши резервы, и мы восстановили статус-кво, и противник больше не предпринимает на запорожском направлении никаких попыток атаковать наши позиции. Но идут позиционные бои, идут перестрелки, обмен артиллерийскими огневыми ударами. В результате ударов российской артиллерии под огонь попали более 15 населенных пунктов на запорожском направлении. Мы ведем контрбатарейную борьбу.
Вот, линия фронта стабильна и неизменна. На Херсонском направлении там опять обстрелян пригород города Херсона. Ну, в этот раз пригород, слава богу. Хотя это тоже несет нам, есть пострадавшие среди мирных жителей. Это несет нам потери. И кстати, опять была повреждена энергосистема, и часть Херсона осталась без света. Энергетики продолжают бороться за восстановление подачи электроэнергии в город Херсон. Противник и дальше несет потери, и вот по примеру количества потерь наша разведка дает следующие данные. В один из местных моргов города Горловка Донецкой области только 28 января, то есть позавчера, было привезено около 20 тел погибших оккупантов из районов Новобахмутки и Майорска. И то, это же не забывайте, это те тела, которые они смогли собрать в районе своих позиций. В нейтральной полосе тела никто не убирает. То есть в межпозиционном пространстве тела продолжают лежать и далее прямо на поле боя. Единственное, что как бы спасает ситуацию, это то, что сейчас заморозки и эти тела не разлагаются. Наша авиация в течение суток нанесла один удар по зенитно-ракетному комплексу противника и 2 удара по районам сосредоточения личного состава и живой силы оккупантов. Подразделения ракетных войск и артиллерии сил обороны Украины поразили 2 радиолокационные станции, состав с боеприпасами и один важный объект противника. Вот такие ситуации в Черном море остается без изменений. Вот такие вот военные события произошли за прошедшие сутки на всех оперативных направлениях, а также на линии фронта от Харькова до Херсона. Ну и разберем несколько военно-политических вопросов, которые касаются Украины и происходят как в нашей стране, так и вокруг нее. А именно, очередной скандал по поводу микрочипов. Понятно, что, видите, невозможно перекрыть все каналы поставок. И мы, собирая обломки российских образцов вооружения, в основном ракеты и беспилотники, мы нашли микрочипы, в их составе нашли микрочипы нидерландских компаний, которые, естественно, вывод отсюда, что они продолжают поступать в Россию, несмотря на санкции. Но это не прямые поставки, и поэтому обвинить эти компании нельзя, нет оснований. Почему? Потому что, как обнаружили расследователи различных организаций, которые занимаются расследованием этих серых схем, оказывается, некоторые китайские компании покупают эти нидерландские чипы, после чего отправляют их в Российскую Федерацию. На одну из таких фирм, китайских, США наложили санкции из-за поставок для российского оборонпрома. Опять же, вы понимаете, сколько фирм в Китае или в других каких-то странах. И, соответственно, перекрыть все каналы 100% даже с помощью санкций, к сожалению, не удается. Но в любом случае проблемы с этими чипами есть. Видите, Россия пытается каждый раз создавать какие-то новые схемы, выдумывать, чтобы достать эти чипы и произвести тот или иной вид вооружения. Далее, следующая новость пришла, не совсем такая радостная, из Международного олимпийского комитета. Вы знаете, что у нас осталось, они обычно проводят первые заседания где-то за 2 года до начала следующей Олимпиады. У нас осталось меньше уже 2 лет, в 2024 году пройдут 33-й Олимпийские игры, они будут проходить в Париже, во Франции. Так вот, Международный олимпийский комитет, я думаю, что именно с подачи Российской Федерации решил протолкнуть такую идею, что надо бы допустить спортсменов из России и Белоруссии, надо бы допустить до участия в Олимпийских играх. Вообще, конечно, дико слышать это от Международного олимпийского комитета, когда весь цивилизованный мир уже понимает, что мы имеем дело с русским фашизмом, причем в самом жестоком его проявлении, в геноциде против нации и государства,
против нас, украинцев, и они предлагают их допустить до Олимпийских игр. Скорее всего, как сказал президент Зеленский, Украина будет бойкотировать летние Олимпийские игры в Париже 2024 года, если к ним будут допущены спортсмены из России и Белоруссии даже в нейтральном статусе. Как они были, допустим, допущены на Пекинскую Олимпиаду, они шли в нейтральном статусе под олимпийским флагом, под флагом олимпийского движения. Ну и следующая новость — это Иран. Иран вчера взбудоражил весь мир в том плане, что там произошли взрывы, причем взрывы касались как военных объектов, то есть воинских частей, так и объектов военно-промышленного комплекса. Плюс был нанесен удар авиационный по колонне машин, которая где-то в районе сирийско-иранской границы находилась. Интересно, как, все гадают причины. На сегодняшний день многие говорят, обвиняют Израиль, часть обвиняет еще Соединенные Штаты. Но официально ни Израиль, ни Соединенные Штаты не взяли на себя ответственность за эти удары. Плюс появилась информация, что дроны использовались ближнего радиуса действия, то есть прилететь они, допустим, с территории Израиля абсолютно не могли. Ну и такая небольшая хронология для понимания того, что произошло. В Министерстве обороны заявили, Ирана имеется в виду, заявили, что причина взрывов на военном заводе, который, кстати, производит боеприпасы и беспилотники, это неудачная атака беспилотников. Якобы один дрон сбила система ПВО, два других попали в так называемые оборонные ловушки и взорвались. Кстати, да, подтверждение этого, этот завод практически не пострадал. К вечеру были опубликованы спутниковые снимки этого предприятия, никаких разрушений на этом предприятии нет. Поэтому радоваться рано. Сам факт, что координаты известны и что знают, куда лететь, это уже позитивно. Между тем, Иран сообщает как минимум о 7 местах пожаров со взрывами в разных регионах страны. То есть атакованы были 7, в основном это были предприятия военно-промышленного комплекса, который связан с ракетами и беспилотниками. Также громко было и в самой иранской столице. Дело в том, что, я уже говорил вчера, что протестующих теперь называют повстанцами, вот так за сутки их перекрестили. Соответственно, они попытались воспользоваться ситуацией в тех городах, в которых были взрывы. Начались беспорядки, и эти повстанцы пытались захватить полицейские участки, где-то воинские части. То есть были столкновения, реально корпус стражи исламской революции применил силу вместе с армией, был приведен в высшую степень боевой готовности, даже поднята авиация была иранская в воздух, для того, чтобы отражать. Но, обращаю внимание, никакого ввода войск со стороны Израиля не было. Израиль вообще, еще раз повторюсь, вообще сказал, что они промолчали. Они не взяли никакой ответственности и не сказали, что они тут как-то причастны. Хотя их многие обвиняют. Во всяком случае, министр иностранных дел Ирана заявил, что отмщение будет очень жестоким, быстрым и сильным. Вот так вот он сказал. Что тому, кто это сделал, они не забудут, не простят. По такому принципу. Но некоторые арабские СМИ пытаются настаивать на том, что Израиль проводит против Ирана военную операцию. Однако официально никаких заявлений на этот счет не сделали. Нью-Йорк Таймс пишет, что Соединенные Штаты хотят изменить динамику российско-украинской войны из-за обучения военных. Это передача дронов, возможно, продолжение передачи дронов, возможного, передача ракет Ирану, тоже возможного, баллистических, о чем мы говорили. И обучение специалистов, этих российских операторов дронов,
учат иранские инструкторы. Ну а Россия в обмен там должна передать им Су-35 и обучить, соответственно, пилотов на эти самолеты. То есть вот такая вот динамика этих событий, они не привели к изменению там, внутриполитической или внешнеполитической ситуации в Иране. И вывод можно сделать один, что Ирану дали наглядный пример предупреждения о том, что все его объекты под контролем, все его объекты известны. Кстати, и что в случае, если Иран продолжит свою агрессивную политику на Ближнем Востоке или против других государств и не будет соглашаться на переговорный процесс по ядерной сделке, так называемой, а будет пытаться наращивать свои ядерные потенциалы и будет наращивать создание ядерного оружия, кстати, там Россия не последнюю роль в этом играет, то вполне возможно. Кстати, Блинкен, американский политик, заявил о том, что на столе у Пентагона лежат все планы. Имелось в виду то, что Соединенные Штаты даже рассматривают вариант силового давления на Иран. То есть на столе лежат все планы. Вот. Поэтому посмотрим дальше. Я так понимаю, теперь начнется... Это, знаете, как степ-бай-степ, когда дипломатия чередуется с пушками. Пушки отстреляли, дипломаты ждут реакции. Если реакция не последует, пушки начнут стрелять опять. И вот таким вот методом пытается договориться с Ираном, во всяком случае, по ближневосточным проблемам и по их ядерной сделке вообще. Ну, а что касается координат, то, что я сказал, что ударили по 7 заводам, которые связаны с космосом, с ракетами. У них, кстати, да, не удивляйтесь, в Иране есть свое космическое агентство, и они эти вопросы прорабатывают. У них есть ракета-носитель под баллистическую ракету, которая, в принципе, может быть в каком-то мере модернизирована и, допустим, вывод спутников на орбиту. Может быть. В перспективе. Тем более, что Россия активно торгуется, и по некоторым непроверенным данным Россия обещала, кроме Су-35 современных истребителей многоцелевых, Российская Федерация обещала технологии создания ядерного боезаряда. Почему бы не продать технологии вывода строительства ракеты-носителя для вывода спутников на околоземную орбиту? Тут уже, если уже торговать, то по-крупному. И с другой стороны приходят слухи, что действительно Российская Федерация торгует, если торгуется, то торгуется по-крупному. И эти слухи говорят о том, что вот такое огневое воздействие на такие важные объекты в Иране могло быть осуществлено только лишь, когда координаты цели известны на 100%. То есть гарантия и подтверждение с нескольких источников. Так вот, говорят, одним из источников подтверждения координат этих целей является сама Российская Федерация. Дело в том, что один очень высокопоставленный политик России, политик номер 1 в России, принимает лекарства одной очень хорошо развитой в медицинском отношении страны, и в обмен на таблетки Россия передала этой стране координаты всех объектов военно-промышленного комплекса, связанных с ракетостроением, с дронами и с авиацией. Получив такое подтверждение, естественно, кто-то нанес этот удар по этим объектам. Так что торгуется Россия, как всегда, на самом высоком уровне. Но, еще раз повторюсь, эта информация неофициальная, она требует подтверждения. Но, тем не менее, как говорят, дыма без огня не бывает. И слухом земля полнится. Поэтому мы его тоже как вариант рассматриваем. Иногда слухи бывают намного правдивее и намного реалистичнее, чем официальная информация, подаваемая официальными источниками.
Теперь по поводу динамики российско-украинской войны, о которой пишет Нью-Йорк Таймс. То, что я начал говорить, что Соединенные Штаты хотят изменить. Так вот, по мнению западных экспертов, важную роль в войне могут сыграть боевые машины пехоты Брэдли и гаубицы, которые вместе с немецкими танками «Леопард» могут создать новые бронетанковые подразделения. Кстати, гаубицы там Соединенные Штаты в пакете помощи, если вы помните, там есть М109, гаубицы М109. Но вот последняя версия или нет, потому что только последняя версия этой гаубицы, по-моему, шестая, называется Паладин. Не седьмая, извините, седьмая. М109 М7, по-моему, она идет Паладин. Но, тем не менее, они могут работать в связке. Боевые машины пехоты, танки Леопард и вот эти вот гаубицы М109. И создав вот такое бронетанковое подразделение полностью на западных образцах вооружения, Соединенные Штаты считают, что вот этот симбиоз поможет максимально раскрыть потенциал этого оружия. И использовать его в связке необходимо, и для того, чтобы это сделать, необходимо усилить подготовку. И они набирают наших военнослужащих для обучения. Ну, не ясно где, скорее всего, обучение будет происходить, наверное, на какой-нибудь военной базе США в Европе, чтобы не терять время и не возить так далеко наших военнослужащих, потому что здесь количество личного состава уже будет намного больше. Это все-таки механизированные точнее мотопехотные и танковые и артиллерийские подразделения. Вот. Это будет, как заявили в США, это будет экспресс-курс обучения общевойсковому бою, ведение которого оттачивается в вооруженных силах Соединенных Штатов месяцами тренировок. США пытались научить маневренной войне армии Ирака и Афганистана, но потерпели неудачу. Однако Украина снова и снова доказывает изобретательность и чрезвычайную мотивированность, отмечается в материале газеты Нью-Йорк Таймс. Для простого обывателя объясню, что же происходит. Дело в том, что современные средства вооружения имеют возможность работать в составе огневых модулей и работать в составе огневого комплекса, который управляется с помощью алгоритмов искусственного интеллекта. То есть, я так понимаю, это очень хороший сигнал со стороны США. Я так понимаю, что Соединенные Штаты готовы подготовить часть подразделений вооруженных сил Украины для ведения войны пятого поколения. Пятого, не четвертого. То есть, это будет высокоманевренная война в модуляции алгоритмов искусственного интеллекта. Вот такое вот, скорее всего, вот такой можно сделать вывод, судя из того, что США берут на подготовку наших пехотинцев, нашу пехоту, танкистов и артиллеристов в комплексе. Вполне возможно, что, может быть, даже обучение будет проходить в Соединенных Штатах. Сделать пару рейсов геркулесами, транспортными самолетами США, армии США, это не проблема, чтобы создать, допустим, бригаду, тяжелую бригаду на БМП Брэдли, на танках Леопард и с самоходной артиллерией, допустим, на гаубицах М109. И к ним придать эскадрилью F-16. Вот вам такой мощнейший, высокоманевренный бронированный кулак с прикрытием с воздуха авиации. Я думаю, что такая бригада может такой рейд совершить по тылам оккупационных войск России, что там мало не покажется. Ну да ладно, посмотрим. Во всяком случае, такая тенденция есть, и это не может не радовать. Главной целью, следующая новость, это Институт изучения войны по ситуации на Донбассе. И аналитики этого института считают, что главной целью России является полная оккупация Донбасса. Отправной точкой масштабного наступления может стать попытка повторно захватить Лиман, так считают специалисты Института изучения войны. Хотя я бы сказал, что Лиман сегодня это довольно удаленный от линии фронта город, и вернуться к нему будет практически для России будет крайне тяжело.
Россия может провести несколько этапов наступательных операций, кульминацией которых станет полный захват Донецкой и Луганской областей. Эти этапы, скорее всего, потребуют от 6 до 12 месяцев. Внимание, 6 месяцев Россия как минимум планирует проводить наступательные операции для того, чтобы дойти до границы Донецкой и Луганской области и административной. Поэтому воплощение подобных планов, пишут аналитики института, маловероятно. Российские войска могут попытаться рассеять группировки вооруженных сил Украины на линии Сватово-Кременная, чтобы освободить путь для повторного наступления на Лиман Донецкой области. Они могут попытаться использовать Лиман как отправную точку для решительного наступления на Донбасс, проводя атаки из Лимана вместе с наступлением на Бахмут или из Бахмута в сторону Славянска, если им удастся захватить Бахмут, говорится в отчете института. Вот такая вот сложная схема. Но скажу вам так, это вот часто вы задаете вопрос, а если же 6 месяцев наступления, во-первых, темп, они, видите, они недельный темп продержали, давление на 2 недели они давили на, сначала после окончания новогодних праздников, вот 2 недели они давили на, захватили, точнее продвинулись немного в районе Бахмута, продвинулись немного в районе южнее Бахмута, но ничего не добились в Авдеевке и в Марьинке. Вот. И они уже, идет сейчас перегруппировка войск. То есть они понесли такие потери, что они без перегруппировки войск не могут дальше продолжать такой темп наступления. Естественно, 6 месяцев никто не будет ждать, пока Россия будет перегруппировываться. Мы будем формировать, по возможности будем формировать резервы и готовиться к контрнаступлению. Как только мы будем готовы, я думаю, что наш генеральный штаб примет решение, и мы, возможно, воспользуемся ситуацией для того, чтобы начать контрнаступление с целью освобождения наших территорий. Следующая новость пришла из Великобритании, и это в продолжении того, что я говорил чуть ранее. Это о том, что вчера в Великобританию прибыла первая партия наших танкистов. Военнослужащие танковых подразделений прибыли для обучения и освоения танков Challenger 2. Кстати, опять там витает вопрос в британском политикуме о том, что 14 танков, одна рота, это что-то маловато. Как минимум батальон. Так что вполне возможно, что наши ребята прибудут из Великобритании не на танковой роте, не в составе танковой роты, а в составе, может быть, танкового батальона. То есть количество танков может быть увеличено до 52. Посмотрим, как это будет выглядеть на практике. Пока цифра не уточняется, сколько танкистов полетели, но сам факт, вчера было даже показано репортаж из аэропорта в Великобритании, как наши военные вступают на британскую землю. Германия продолжает расширять пакет военно-технической помощи. Это все уже идет дополнительно. То, что было перечислено в пакете, который утвердили на Рамштайн, на заседании в формате Рамштайн, это одно. А сейчас идет уже дополнение. Так вот, Германия передает нам 78 тяжелых тягачей. Кстати, этот тягач считается, наверное, одним из лучших в мире для перевозки тяжелого и сверхтяжелого вооружения. В первую очередь, я так понимаю, что их используют для перевозки танков. Вот. Так что 78 тягачей, я вам скажу, что это очень, очень большая. Это практически, как для нас, по нашим меркам, то это 2 батальона. То есть 2 танковых батальона одновременно эти тягачи могут поставить на трейлера и перевести в любую точку, куда будет сказано. Так что это все начинает говорить о том, что мы скоро будем возить большое количество техники по территории Украины. Кстати, даже в описании этих тягачей написано, что основное предназначение это транспортировка танков, САУ и других тяжелых транспортных средств, а также эвакуация бронетехники с поля боя, со сборных пунктов, точнее не с поля боя, она эвакуирует, а со сборных пунктов для дальнейшего к местам ее ремонта и восстановления. И еще
Еще одна новость из Пентагона. Пентагон назвал страны, армии которых являются боевыми единицами самого высокого уровня. И вот среди этих стран, тут 4 основных, это США, Китай, Франция и Россия. Вот. По словам высокопоставленного американского генерала, США больше не рассматривают британскую армию как боевую силу наивысшего уровня. На второй ступени вместе с Британией находятся такие страны, как Германия и Италия. Ну, честно говоря, немножко удивляет такой прогноз, особенно когда американские специалисты, действующий генерал, говорит о том, что Германия может занимать второе место как боеспособная армия. Мы знаем, что в Германии стоит вопрос вообще боеспособности Бундесвера на сегодняшний день. Там осталось 6 бригад, это весь Бундесвер, все остальное свернуто, скадрировано и свернуто и стоит на хранении. Поэтому, если только брать в расчет численность и качество вооружения, которое есть у Бундесвера. Но тем не менее, вот такой они сделали отчет. Скажу так, что не удивляйтесь и не надо там топать ногами, почему Россия. Мол, вторая армия мира, которая была вторая. Они Россию, кстати, ставят теперь на 5-е, получается, место. Она уже со второй позиции опустилась на 5-ю позицию. И можно сказать, что уже одной ногой стоит на вылет из этой 5-ки. Так вот, почему она еще до сих пор там? Несмотря на то, что, как мы говорим, что мы 22-я были армия мира на момент вторжения массированного российского. Вот, а Россия была вторая армия, и мы ее громим, и у нас есть довольно большие успехи в этом разгроме. Критерий того, что Россия осталась, скорее всего, является следующий критерий. Первое, это наличие ядерной триады у Российской Федерации. И второго в мире ядерного боезапаса. Второго в мире. Чтобы вы понимали, Китай от Российской Федерации отстает на порядок. То есть даже там, на порядок это точно, а в разах так там вообще, наверное, больше, чем в 10 раз разница в ядерном потенциале. Второе, численность этой армии миллионная на сегодняшний день. Вспомни, 1 100 000 военнослужащих. Если брать Министерство обороны, то 2 миллиона человек. Это с гражданскими. Ну и мобилизационный ресурс. В Российской Федерации моб-ресурс оценивается где-то в 17-18 миллионов человек. Это по западным стандартам. То есть по американским оценкам где-то 17-18 миллионов мобилизационный ресурс. Ну и боевой опыт. Участие вооруженных в боевых действиях. У российской армии этого не отнять. И 2 чеченских войны, война в Грузии, война в Карабахе. Точнее, нет, в Карабахе они там не участвовали в войне, они присутствовали, но тем не менее, война в Сирии, и частично там участие в конфликтах, Приднестровье, естественно, Украина, естественно. А Украина вообще сегодня это полномасштабная война, которую уже сравнивают по масштабам своим, сравнивают со Второй мировой войной. Так что вот по этим критериям российская армия остается пока что на 5-м месте в списке самых боевых армий мира. Вот. Поэтому не удивляйтесь, не расстраивайтесь, но тенденция очень хорошая. Со 2-го на 5-е место это уже хорошо. А тем более, что 2-е место делят 3 страны сразу, это Германия, Италия, Великобритания, то я бы сказал, что уже, наверное, где-то надо считать не 5-е, а 8-е место. Точнее, 7-е место у Российской Федерации. Вот такую оценку дают американские высокопоставленные военные. Ну и как всегда, вишенка на торте, я вам приготовил новость на пасашок. Борис Джонсон в одном из интервью рассказал, что где-то получается за полгода до массированного вторжения Российской Федерации в Украину, Борис Джонсон пытался отговорить Путина от начала этой военной кампании. И Путин пригрозил Джонсону ракетным ударом.
Это сейчас обнародовано, и все топ-новости обсуждают. Бывший премьер-министр Великобритании рассказал, что разговаривал с Путиным, в феврале, извините, накануне вторжения, в феврале 22 года. И предупреждает, это когда уже весь мир практически знал, что будет война. Кто-то верил, кто-то не верил, но тем не менее. И в феврале 22 года Борис Джонсон пытался предупредить Путина, что война России против Украины станет для России полной катастрофой. Также Джонсон сообщил, что пытался сдержать военные действия России, заявив Путину, что Украина не вступит в НАТО в ближайшем будущем. В принципе, он был где-то был прав. Но Путин не выдержал, видимо, таких. И в какой-то момент, как говорит Борис Джонсон, он угрожал мне и сказал: Борис, я не хочу причинять тебе боль, но с ракетой это займет всего минуту. Или что-то в этом роде, добавил Борис Джонсон в интервью. Но я вам расшифрую более по военным языком, что это означает. Это он сказал, что он не хотел бы причинять боль, но ракета с ядерной боеголовкой долетит меньше, чем за минуту до Великобритании. И, соответственно, на этом все болевые ощущения будут быстро закончены. Практически, как говорят врачи, практически мгновенно и безболезненно. Вот такой вот диалог состоялся практически год назад между Борисом Джонсоном, тогдашним премьер-министром Великобритании, и главным фюрером России Путиным. Ну что ж, на этом мы военно-политический блок новостей заканчиваем. Первую часть нашего с вами видео я по традиции делаю паузу. У вас есть возможность подписаться на мой канал, кто еще не подписан. Поставить лайк этому видео, если оно вам нравится. Тогда его смогут увидеть как можно больше людей. И через некоторое время мы с вами продолжим. И продолжим мы с вами по традиции ответом на вопросы, которые вы задали к предыдущим видео. И первый вопрос сегодняшнего дня прозвучит следующим образом. Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, что насчет украинских дронов, которые должны были быть готовыми с дальностью 1000 километров и грузовой и полезной нагрузкой 75 килограмм? Каков статус? Привет из Казахстана, слава Украине. Ну что ж, мы ждем очередное чудо от нашего оборонпрома. Глава оборонпрома пан Гусев обещал нам, что к Новому году Укроборонпром представит дрон. Боевой дрон с боевым радиусом в 1000 километров. Новый год прошел, дрона мы не увидели. Я вам просто рассказываю хронологию, а дальше мы с вами обсудим, как это выглядит на сегодняшний день. После Нового года все вспомнили про этот дрон, и глава Укроборонпрома, точнее пресс-секретарь Укроборонпрома заявила о том, что дрон вот уже готов, приступает к государственным испытаниям, и ситуация с испытаниями такова, что любую информацию об этом дроне необходимо засекретить. Вот все, что мы услышали в середине, точнее по окончанию новогодних праздников от Укроборонпрома. Что сейчас происходит с этим дроном, в каком он состоянии, на каком этапе проходят испытания и когда он появится в вооруженных силах Украины, это главный вопрос. Когда же наша птичка сможет показать нам реально на эти 1000 километров с 75 килограммами взрывчатки. На сегодняшний день ответа на этот вопрос, я так понимаю, что не существует. Он закрыт грифом секретно от Укроборонпрома. Так что ждем чуда, когда оно появится. Здравомыслящие из Питера вас слушают ежедневно. Вопрос. Почему партнеры так поздно дают оружие? Создается впечатление, что эти партнеры, а в основном Соединенные Штаты Америки и другие, режиссируют эту войну. Ведь гибнут люди, рушатся судьбы, города, огромная гуманитарная катастрофа. Хаймерсы так и не поставили в должном количестве, которое обещали. И все, что сейчас обещали дать, могли бы уже дать давно. Не кажется ли вам, что все-таки существует
картельный сговор по Украине. Glory Ukraine. Картельный сговор существует, только не по Украине. Вот в чем фишка и в чем, как бы, на мой взгляд, есть ошибочное понимание процессов. Картельный сговор существует по России. Главная задача, я говорил, что война идет в двух плоскостях. Мы, как Украина, как нация, мы ведем национально-освободительную войну. За наше выживание, за право вообще существовать как нация, как государство. И в этом наши интересы совпадают со всем цивилизованным Западом. В цивилизованном Западе, видимо, принято решение убрать Россию с мирового геополитического Олимпа. Как это можно сделать? Путем военного поражения. Путин решил всему миру доказать, что он политик номер один в мире. И пошел войной на Украину. Большой войной. Запад сказал, ну раз так, значит Россия должна стать на много ступенек ниже. На уровень третьих стран мира. И, соответственно, начали вооружать Украину. И для того, чтобы добиться цели, необходимо нанести максимальный военный разгром Российской Федерации. Поэтому вы абсолютно правы, что война режиссируется, то есть поставками вооружений регулируется ход боевых действий. Мы наносим, наша армия наносит максимальное поражение Российской Федерации, особенно в живой силе. Кстати, это практически неисчерпаемый ресурс в Российской Федерации. Но наступает такой момент, когда даже количество живой силы не будет уже влиять на ход боевых действий. Кампания будет проиграна. И российским войскам оккупационным придется отступать к границам Украины. И, соответственно, терпеть военное поражение. Что приведет к глубочайшему политическому кризису внутри Российской Федерации. И, соответственно, далее для того, чтобы закончить этот позорный разгром, но вновь пришедшая политическая группировка или клан власти в России, ну потому что сегодня Россия управляется кланами. Мы понимаем, что это бандитская страна, которая стала на фашистующие рельсы. Вот. Особенно при клане Путина, который сейчас находится при власти. Так вот, новые хозяева России, которые придут к власти в результате политического кризиса внутри страны, они будут согласны на многие условия, которые предложит им Запад. Кто будет это оглашать, я думаю, что это будет страны англосаксонского клуба. Соответственно, там будет стоять речь о контроле над ядерным вооружением, а возможно и о полном ядерном разоружении России. И, соответственно, в обмен на снятие санкций, ну и, соответственно, подписание договора на условиях, которые предложит Запад. Допустим, денацификации, демилитаризации. Вот все то, что Путин говорил, вот он, кстати, все это делает, все вот эти пункты он выполняет, причем очень планомерно и четко он выполняет для Российской Федерации. Вы сейчас скажете, да мы, Россия, да мы. После военного разгрома на поле боя, поверьте, аргументов, что мы сейчас прорвем весь мир или в ядерный пепел превратим, уже не будет. И это первое. И второе, я еще раз напомню, что позиция всех стран мира, особенно или большинства стран мира, кто принимает участие в обсуждении этой войны, и особенно тех стран, на которые ориентируется Российская Федерация, я имею в виду Индия и Китай, это не применение ядерного оружия. Ни в коем случае. Никто не хочет в центре европейского континента получить ядерную помойку. И почему? Потому что это мешает. Это даже сам факт конвенциальной войны, обычным вооружением войны, очень сильно сегодня вредит Китаю. Китай постоянно настаивает на том, чтобы Россия как можно быстрее прекратила эту войну. Китаю все равно на как и на каких условиях. Но война должна быть прекращена. Про оружие массового поражения вообще не может быть и речи. Об этом сказала, не официально и не напрямую, но Индия на таких позициях стоит и Китай стоит на таких позициях. Так что, да, режиссура есть, и она выглядит вот примерно так, как я вам описал. Ну, это вариант, я не претендую на истину. Есть несколько других вариантов, если вы погуглите и на YouTube.
Некоторые эксперты и политологи рассказывают немного другие варианты. Ну, на мой взгляд, этот вариант очень похож и близок к тем событиям, которые реально происходят в действительности. Здравствуйте. Скажите ваше мнение по поводу танков Т-34, купленных Российской Федерацией в Лаосе. Куда этот хлам, прошедший Великую Отечественную войну, Вьетнам и Лаос, можно применить? Даже использовать как пушку, думаю, нереально, так как усталость металлов ствол разорвет. Смотрите, ну давайте начнем с того, что насчет купленных я очень сильно сомневаюсь. Дело в том, что пару лет назад, где-то года 2, по-моему, или 3, Вьетнам передавал Российской Федерации танки Т-34. Я так понимаю, что они были либо в лизинге, мы не знаем условий, я не знаю условий договора, Лаоско-Вьетнамская война, и видите, и там, и с одной и с другой стороны есть танки Т-34. Они боевые. Не удивляйтесь, они боевые, они на сегодняшний день технически исправны и боеспособны. Условия хранения, все соблюдалось, поверьте, это не длительное хранение в России. Как мы видим по фотографиям спутниковым, в каком состоянии там находятся танки на площадках открытых. Это хорошие условия хранения, поэтому там говорить об усталости металлов может быть и есть смысл, но после интенсивных боевых действий. Или в ходе интенсивных боевых действий. Но это технически исправные, боеготовые танки. И они возвращаются в Российскую Федерацию. Кстати, эшелон танков, который ехал из Вьетнама, вот несколько лет назад, о котором я говорил, он ехал в канун празднования Дня Победы. В России, это, вы знаете, это победобесие. И они сделали из этого эшелона действительно победобесие. Они его эшелон победы. И на каждой станции оркестры, бантики, шарики, фейерверки, празднования. Они его встречали как эшелон победы, 34-ка, танк победы и так далее и тому подобное. Они возвращаются, эти танки. Так что, но это не металлолом. То, что они морально устарели, то, что это в принципе в танкостроении это уже мотлох, я с вами согласен. Ну, я не удивлюсь, если появится пару батальонов на полях сражений в Украине, и они будут это типа исторические батальоны, которые вот сейчас переломят ход войны, ввиду отсутствия более современных машин. Хотя это маловероятно, я не думаю, что Россия дойдет до таких мышей в плане, дойдет до мышей в плане там 3/4 на поле боя. Так что эти танки технически исправны, боеспособны, но на каких условиях их возвращают, я не думаю, что их покупали. Не думаю. В Российской Федерации от Советского Союза осталось этих танков, там, наверное, несколько тысяч на длительном хранении. Добрый вечер. Я надеюсь, данные от Генерального штаба Вооруженных сил Украины о потерях правдивы, и у нас намного меньше потерь. Но что, если это не так? Если Россия подготовит в течение следующих нескольких лет и снабдит еще миллионы тушек, допустим, ей помогут Иран, Северная Корея, что будет в таком случае? Ну, смотрите, во-первых, я так понимаю, вы хотите рассмотреть вопрос перехода, замораживания вооруженного конфликта, перехода это в перманентную войну, или, как говорят военные, перехода войны в вооруженный конфликт низкой интенсивности. Ну, во-первых, на это сегодня не согласится никто. Ну, может быть, на это согласна сегодня Россия. Единственная сторона конфликта, которая на это согласна. Почему? Потому что российский ВПК сегодня не вытягивает обеспечение тех потребностей, которые требует российская армия в реалиях этой войны. Вот. Им катастрофически не хватает техники. Во-вторых, допустим, остановиться сейчас и дать в России возможность собрать армию, так мы же тоже не будем сидеть. Мы, если сейчас остановится, ну вот гипотетически, если сейчас замораживание конфликта произойдет, то мы тут же перейдем мы перевооружим армию, мы ее развернем и мы ее подготовим. И получится опять, что маршевые роты с винтовками или с автоматами
против высокотехнологического западного вооружения, которое уже будет не по капле в час капать, как сейчас это происходит, и что мы воюем на пределе наших возможностей, вынуждены воевать на пределе наших возможностей из-за низких темпов поставок и малых объемов поставок вооружения. А тогда мы уже будем полностью оснащены, вооружены и будем иметь резерв. И будем иметь уже на вооружении и авиацию более современную. Не F-16 1978 года выпуска, а что-то получше, может быть даже и Рапторы F-22 на этот момент. А может быть что-то и другое, европейское. Вот, понимаете? И танки у нас будут все, уже не будет 72 и 64 в боевом составе. А будет, допустим, Леопарды, Абрамсы и Челленджеры. Вот 3 основных боевых танка будут в вооруженных силах Украины. И артиллерия будет соответствующая. И ракеты будут соответствующие. Вот. А может быть на наш эсминец, который там в следующем году он должен стать в строй, там заканчивает его производство. Вот. Может на нем будут томагавки установлены. И он будет в составе военно-морских сил Украины. Поэтому никто не будет давать никому передышки. И, кстати, Россия это прекрасно понимает. Они бы очень хотели передышку, но они понимают, что передышка будет для обоих сторон. И обе стороны будут реально вооружаться на сегодняшний день. Вот. Так что война продолжается и будет идти. А миллионы, да, миллионы Путин будет собирать. До тех пор, пока миллионы не поймут, что их просто гонят на убой. Их гонят на наши пулеметы только заради политических амбиций одного человека. Так, про армию я уже рассказал, поэтому этот вопрос пропускаем. Я подробно объяснил, почему так расставлены в списке. Вот такой вопрос следующий. Здравствуйте. Любой президент, уходя с поста, владеет колоссальным количеством информации. Может ли он поделиться ею с врагом и что ему грозит в этом случае? Да, конечно, любой человек может принять решение поделиться с врагом информацией. Президент, конечно, кстати, но в этом случае он будет обвинен по статье «Государственная измена». Что и было сделано с Януковичем после того, как он сбежал в Российскую Федерацию. Ему было предъявлено обвинение, и там над ним идет суд. Не знаю, в каком он сейчас состоянии, не отслеживаю. Война перебила. Вот. Именно по статье «Государственная измена». Вот. И, соответственно, такие же будут предъявлены обвинения. Такие люди, они пользуются, к ним пожизненно предоставляется охрана. Они не ходят самостоятельно, у них есть охрана, служебный транспорт. Может предоставляться, это решением правительства страны, может предоставляться служебное жилье для обеспечения этой охраны. Вот. Но и у человека остаются обязательства до конца его жизни по сбережению той военной тайны, которую он знает. Есть сроки. Если сроки заканчиваются, подписка заканчивается, то тогда это перестает быть тайной. Что-то может кануть в лету, а что-то остается, допустим, есть в архиве документы, которые с грифом «секретно» и написано «хранить вечно». Естественно, получается, что до конца жизни этих людей они обязаны хранить ту тайну, которую они знают, если у нее такой гриф и такой статус. Вот. Ну, а в противном случае измена Родине. Работа на врага. Правильно ли я понимаю, что под каждую наступательную операцию нужен свой новый пакет техники? Ведь техника из предыдущих пакетов в интенсивных боях будет выходить из строя. Раньше так было. Вот точно так, как вы написываете. Под каждый этап хода войны необходим был свой пакет техники. Иногда мы не вытягивали и просили дополнительно пакеты техники, точнее пакеты, особенно связанные с поставкой боеприпасов между вот этими большими этапами. Сейчас вот такой большой пакет техники, который нам предоставили,
Он дает уже возможность не только обеспечить ход боевых действий на сегодняшний день на линии фронта, но и также дает возможность начать формировать резервы для проведения контрнаступательных действий, которые в перспективе могут перерасти в контрнаступательные или перерастут в контрнаступательные группировки. Кстати, вот тут продолжение вопроса. Если да, то для освобождения всей территории Украины потребуется еще 4-5 танковых пакетов помощи, таких как в январе. Если так, то это займет точно больше года, а то и 2. Нет, смотрите, вот делим этот пакет. Сейчас там 321 танк нам наобещали. Из них чуть меньше половины это танки советского образца. Это танки Т-72 модернизованные. Чехия передает, Марокко передает 72-ки. И Польша дает еще дополнительно к этим 130 машинам, там чуть больше. Польша даст еще PT-91. Ну, я его называю РТ-91, так звучит лучше и легче произносится. Вот. Соответственно, вот эти танки сразу же пойдут в боевое применение. Не надо переучивать экипажи, мы их просто ставим в строй и на них продолжаем воевать. А вот танки западного образца, которые подойдут чуть позже, вот они пойдут на формирование резерва. И вы говорите, надо 4-5 пакетов? Нет, видите, надо половину этого пакета, можно на резерв, а половину этого пакета в 300 танков надо отправить на фронт. Так вот, на сегодняшний день по некоторым источникам, неофициальным, предупреждаю, ходят разговоры, что западные партнеры, которые поддерживают нас вот в формате Рамштайн, готовы в течение 2023 года поставить Украине от 500 до 700 танков. То есть то, что вы написали, 4-5 пакетов по 150-200 машин. Вот примерно такое количество. И заверение того, что они будут поставлять танки столько, сколько будет надо. Кстати, если вы обратили внимание, Соединенные Штаты заявили о том, что мы получим Абрамсы с завода. Новый. А это значит, что Соединенные Штаты разворачивают и разгоняют свой военно-промышленный комплекс на производство новых танков. Вітання. 25-й раз запитую, чи є інформація по кількості установок С-300 у Росії. Дякую. А я 26-й раз отвечаю. Потому что эта информация звучала уже на моем канале 25 раз точно. Вот, кстати, вам тут написали комментарий, я его зачитаю. Первый комментарий был такой: много, успокойся. И второй более существенный, который действительно отвечает сегодняшнему дню. Итак, С-300 на конец 2022 года в составе вооруженных сил Российской Федерации числилось 520 комплексов С-300. Тут пишут, консервация больше 1000. Я бы их не брал особо в расчет, потому что по условиям хранения я не думаю, что они там много соберут с них. Хотя вполне возможно. Сейчас объясню почему. С-400 на 22 год в составе вооруженных сил Российской Федерации 452. С-500 на 21 год в составе Российской Федерации от 10 до 20 единиц. С-500 сомневаюсь очень сильно. Я знаю, что С-500 сегодня находится в разработке. И я не думаю, что 10 комплексов надо было произвести для того, чтобы провести государственные испытания для этого комплекса. Хотя на сегодняшний день, или на начало 2022 года в Российской Федерации вопрос начала государственных испытаний С-500 даже не стоял. Комплекс в разработке. Насчет С-400 тоже очень сильно сомневаюсь в этой цифре. Не знаю, где вы ее взяли, я не нашел ее. Я знаю, что С-400 Российская Федерация для себя было произведено там несколько комплексов, а остальные все ушли на продажу. Китай купил, Турция купила, и Россия пыталась еще продать Индии и еще там кому-то С-400. Для себя не производили, потому что не хватало денег, дороговизна.
Поэтому С-400 производился исключительно под запросы внешнего рынка. По С-300, почему говорю, что не брал бы в расчет консервацию, то, что вы пишете, там плюс 1000, потому что на сегодняшний день ситуация такова. Из этих 520 комплексов у Российской Федерации уже возник дефицит. С-300, который есть по данным на начало 22 года. Дефицит в чем? В том, что на линии фронта в Украине вот на 1000 километров уже С-300 не хватает. Они этот комплекс тянут с Крыма. Почему? Потому что срочно стал вопрос защитить Москву, срочно стал вопрос защитить важные стратегические объекты, такие как аэродром Энгельс. И они все, что было, даже я знаю, что с флота, с военно-морских сил России, постягивали с севера, с Дальнего Востока, постягивали 300-е комплексы и порасставляли их там вокруг Москвы, вокруг Энгельса и так далее и тому подобное. Часть завезли в Белоруссию. С-400, кстати, в Белоруссии развернут комплекс, но на территорию Украины С-400 ни один не попал. На территорию украинского Крыма ни один С-400 не попал. Их очень мало в России. Так что и нигде данных о том, что развернули С-400, даже в Москве С-300 развернули, а не С-400 для прикрытия Москвы. Мобильный комплекс на мобильной базе. Вот. Поэтому дефицит. А дефицит покрыть нечем, потому что с хранения снимать нечего. Там технически надо организовывать ремонт для того, чтобы их поставить в строй. И как они с танками делают в России, заниматься каннибализмом. Разбирать два комплекса, из них собирать, точнее брать 3 комплекса, 2 на разборку, 1 на сборку. И таким образом, может быть, они что-то снимут. Но сегодня восстановление или снятие с хранения комплексов С-300 в России не отмечено. Так что вот то, что есть, оно уже даже в дефиците. Я вам рассказал по поводу установок С-300. Вот интересный вопрос. Понимающий сибиряк пишет. Это уже, кстати, не первый раз вы пишете. Я уже даже запомнил ваш позывной. Я так понимаю, что мы многие попадем в замес. И такой вопрос возник. Сдача в плен на бронированной башенной технике. Как и что делать в такой ситуации, чтобы не оказаться в числе уничтоженных в процессе сдачи в плен? Какие действия, маневры нужно выполнить, развернуть башню или ствол поднять, или наоборот опустить и двигаться в сторону пленения? Спасибо, слава Украине. Смотрите, есть что надо сделать. Что надо сделать? У нас есть чат-бот «Хочу жить» называется. В телеграм-каналах найдите такой чат-бот. У меня, кстати, в описании к каждому видео есть данные. Там горячая линия, и там есть ссылка на этот чат-бот в телеграм-канале. Вам надо связаться с представителями наших спецслужб. Это спецслужбы организовали этот чат-бот. Вы сориентируете, где, в какой части вы находитесь, на каком участке фронта. Вам дадут подробные инструкции, что делать, и определят точку встречи. И там напишут, что делать, куда ствол поворачивать, какого цвета флаг вывешивать на антенне или вообще не вывешивать. И дадут подробные инструкции. И вы можете спокойно приехать. Но я вам даже еще больше скажу, я вас обрадую. Дело в том, что мы приветствуем сдачу в плен, мы гарантируем соблюдение Женевской конвенции. Посмотрите на пленных, российских солдат, которых мы отдаем в качестве обмена. Они все сытые, холеные, они все получают медицинскую помощь. Никаких изувеченных и и доходях нету в дистрофическом состоянии. Все откормленные, то есть содержание абсолютно гуманное в рамках Женевской конвенции. Это раз. Второе. Мы платим деньги за технику. Тот, кто сдался в плен со своей техникой, получает денежное вознаграждение. У нас есть прейскурант. Кстати, есть прецедент. Механик-водитель пригнал танк, по-моему, это был Т-80, получил $10 000 за этот танк. Тем более мы гарантируем безопасность тем военнослужащим, которые приедут на исправной технике и сдадут нам ее. Вот. Так что, пожалуйста, связывайтесь с нашими спецслужбами по горячим линиям.
с помощью чат-бота в телеграм-канале «Хочу жить» называется. И получайте вступайте в взаимодействие, получайте все инструкции, и мы готовы, наши военные вас встретят. Если вы будете на технике, то за эту технику вы получите деньги. Кстати, там же можете ознакомиться, у них спросить, они скажут, где посмотреть прейскурант, сколько какая техника стоит. Вот. И прецеденты такие уже есть. То есть все остались довольны. Почему все говорят про самолеты? Забывают, что есть ударные вертолеты, от которых в наступлении может быть больше пользы, чем от самолета. В США много ударных вертолетов. Не катит наша война, вот не идет с ударными вертолетами именно наш вооруженный конфликт. Каждая война имеет свои особенности. Вот в нашей войне вертолеты себя не показали. Посмотрите потери российского вертолетного парка. И эти потери каждый день растут. Каждый день. Дело в том, что вертолеты применяют оружие ближнего боя. Вертолет является низколетящей и малоскоростной целью. А есть такой вид систем ПВО, это ПЗРК, переносной зенитно-ракетный комплекс. Типа игла, типа стрела, это в Российской Федерации, точнее у солдат оккупационной армии России. А у нас там еще дополнительно есть стингеры и другие разновидности европейских образцов этого ПЗРК. Так вот, вертолет достается этими, и эти комплексы нельзя подавить или проконтролировать, понимаете. Солдат с этим ПЗРК может вылезти из-за любого куста, может спрятаться за любым танком или подбитым даже танком, или за любым зданием. И вертушка все разлетается вдребезги, вы ничего не сделаете. Ну, первая ракета, допустим, на тепловую ловушку сработает, а вторая ракета, если обычно пускают 2-3 ракеты. А вторая ракета 100%, потому что пилот не успевает перезарядить тепловые ловушки, и она всандалит в этот вертолет. Так что посмотрите на статистику потерь российского вертолетного парка, и вы все поймете. В этой войне именно авиация сыграет главную роль. Кстати, именно поэтому никто не просит ни Апачи, там ничего. Сейчас Британия передала несколько вертолетов, но они будут выполнять задания в прифронтовой зоне. Мы не бросаем их в бой, потому что, я уже сказал, по причине ближнего радиуса. А самолет может наносить, у него, допустим, ракеты могут начинаться от 20-30 километров. Дальность действия этих ракет. Ну, Hellfire там минимальная, 12-15 километров. Поэтому планирующая бомба до 120 километров летит, если ее запустить там с высоты 10 тысяч метров. Так что самолеты, да, вертушки, к сожалению, нет. Вот такой интересный вопрос. Человек пишет: Олег, я продублирую вопрос прошлого видео, который относится к этой теме. Так как же нам разорвать в теории бесконечный цикл? Мы вроде как готовились к контрнаступлению, но Россия проводит мобилизацию. Мы настраиваемся сначала отбивать атаку, ждем, отбиваем атаку и перегруппировываемся. Накапливаем резервы, но Россия также перегруппировывается и снова проводит мобилизацию для новой атаки. А мы вновь меняем вектор и готовимся не к наступлению, а к обороне. Это может длиться бесконечно, но людей-то у них больше. Есть ли способ разорвать такой цикл? Или нам необходим только весь спектр вооружений, перечисленных Залужным? Я пока вижу, что это может длиться еще года 3 в таком же ключе. Пока либо у них не закончится техника и не поднимется революция внутри, либо у нас не закончатся защитники. Да, создается такое впечатление, что это замкнутый цикл. Мы получаем чуть-чуть техники, громим российскую армию. Потом российская армия добирает моб-ресурс, мы получаем немножко техники, опять ее бьем. То есть цикл бесконечный. Но сейчас ситуация кардинально поменялась. Вот после Рамштайна в январе
кардинально поменялась ситуация в том плане, что объемы поставок техники стали намного больше. Теперь мы имеем возможность делать два процесса параллельно. Вести боевые действия и формировать резервы для контрнаступления. И я думаю, что сейчас вот эта попытка возобновить наступление со стороны России и будет использована нашим военным руководством для перехода в контрнаступление. Как только мы проведем оборонительную операцию, нанесем максимальный урон российским оккупационным войскам, никто ждать, из вашей цепочки выпадает слово ждать. Никто ничего ждать не будет, и вот этим мы разрываем вот этот порочный круг. Мы переходим к контрнаступательным действиям, которые должны перерасти в контрнаступление. Да, я думаю, что это перспектива где-то конца весны, начала лета, может быть, потому что, судя по темпам поставок и по заявленным, допустим, срокам обучения нашего личного состава для работы на западных образцах вооружения, скорее всего, это будет вторая половина весны, начало лета. Вот тогда да. И плюс надо же будет эти 300 тысяч мобилизованных укатать, ну, образно говоря, укатать в нашу землю, разгромив максимально нанеся урон российским оккупационным войскам. Вот такая вот картина. И слабое, точнее не слабое, а место разрыва цепочки, вот этого замкнутого круга, вот именно на слове ждем. Ждать больше никто не будет. Ну что ж, наверное, мы вторую часть нашего видео ответы на вопросы тоже закончим. Вот. И остается у нас третья часть. И вот мы приступаем к третьей части нашего видео. Это комментарии, приветствия и пожелания, которые вы прислали. Вот тут очень интересный такой комментарий, но он требует еще как бы разъяснения с моей стороны. Очень много, я смотрю, что очень много из Сибири. Сибиряк, там, понимающий сибиряк пишет, там, с Дальнего Востока пишут. Дело в том, что в годы Голодомора, когда великое переселение народов Сталин делал, то очень много украинцев было сослано и выслано в Сибирь на вечное поселение, без права возвращения, без права переписки. И в Амурской области есть, в Амурском крае, точнее, и там в Приморском крае есть целые поселения, которые, ну, не знаю как сейчас, но еще в 80-х годах я встречал там украинскую мову. Размовляют рідною мовою. Люди, которых когда-то, да, они ассимилировались, они уже не собираются возвращаться в скольких поколениях. Поэтому очень много, я так понимаю. И там, кстати, даже есть, как она, Дальневосточная Украинская Республика. И желто-зеленый колер прапору там у них. Даже такие конспирологические, ну это не конспирологические, даже такие вот варианты ходили. Есть видео, можете в YouTube погуглить, посмотреть историю там вот этой республики и так далее. Так вот, многие вот пишут приветствия и комментарии из таких далеких, отдаленных уголков страны-агрессора. И вот написал человек: Дякую з Магадана. Слава Украине и украинскому народу. И ну и тут же нашлись люди, которые отозвались. И ему пишут в ответ. Это ответ на его приветствие. Привет из Одессы, солнечному Магадану. Да, Магадан всегда в Советском Союзе действительно назывались солнечным. Следующий пишет: наши хлопцы всюду є. И ставит смайлик, улыбочку. А почем у вас макрель? Это разновидность рыбки, я так понимаю, которая водится, по-моему, в Одессе. Я не рыбак, но одесситы с подколкой. Ну и, естественно, стандартный вопрос: за что чалишься в Магадане? Ну, так как это все-таки столица была, такая негласная была столица исправительно-трудовых учреждений, колоний, там, концлагерей, которые Советский Союз оборудовал там на этих отдаленных. Поэтому, видимо, такой вопрос возник. Далее.
Комментарий касательно событий в Иране. Все же не думаю, что атака в Иране обошлась без участия Израиля и США. Все указывает на это. Присутствие главы ЦРУ в Израиле, визит Блинкена в Израиль, странный блиц-визит Биби к королю Иордании Абдале и прочее. А дроны могли предоставить повстанцам и снабдить их точными разведданными, если есть и вариант доставки дронов самолетами. У Израиля есть масса опций, которых многие даже не догадываются. Ну, кстати, скажу так, что, на мой взгляд, вполне комментарий, который имеет право на жизнь. Скажу даже так. Я напомню, как ликвидирован был несколько лет назад ведущий физик-ядерщик иранский. Он был убит с помощью автоматического пулемета, который управлялся дистанционно, который был установлен на пикапе. И после того, как он выполнил свою задачу по ликвидации этого физика, этот пикап вместе с пулеметом самоликвидировался. То есть откуда взялся пулемет, который ликвидировал человека, находящегося там под супергосударственной охраной на территории Ирана, может быть, также было и с дронами. Ну и никто, как всегда, и в тот раз, и в этот раз никто не взял на себя никакой ответственности за эти действия. Израиль скромно молчит в сторонке, Соединенные Штаты тоже особо не высовываются. Но в Иране все горит и взрывается уже вторые сутки. Следующее. Навіть в спокійній країні, де зовсім не відчувається війна, неможливо жити спокійно. В кожну вільну секунду читаєш новини про рідну Україну. Олег, підкажіть оркам, що їм прийдеться платити репарації за Херсон і за всю... Підскажіть оркам, що їм прийдеться платити репарації за Херсон і за всю Украину. Да, это правда. И причем сейчас уже Соединенные Штаты и Европа отрабатывают механизм конфискации активов, которые были заморожены. Причем как у частных лиц, так и у государства Российская Федерация как такового. И эти активы будут использованы в качестве погашения репараций за нанесенный ущерб России, Украине. В том числе и за город Херсон в частности. В Иране с удивлением узнали, что в игру «А вы докажите, что это наши дроны» можно играть вдвоем, а может и втроем. Это хорошая игра. Когда-то был такой анекдот он уже покойный, Чуркин был представитель Российской Федерации, постоянный представитель в ООН. И да, и был такой анекдот, как он там гадил в ООН. Вот, и каждый раз, когда все возмущались, он говорил: а вы докажите, что это мы. Ну вот примерно и про дроны, наверное, имеется в виду то же самое, что вы докажите, что это наши дроны. А вы же нам не представили никаких существенных доказательств. Ну что ж, на этой мажорной ноте я благодарю вас за ваше внимание, что вы досмотрели до этого момента. Огромное вам спасибо. Кто не подписан на мой канал, я приглашаю подписаться. Поставьте лайк этому видео, кто посмотрел его, чтобы его могли увидеть как можно больше людей. Отдельная благодарность спонсорам и тем, кто поддерживает канал. Благодаря вашей спонсорской помощи и поддержке канала у меня есть возможность записывать эти видео и доносить до вас эту информацию. Большое вам спасибо. Ну а мы с вами продолжаем верить Збройним силам України. Перемога за нами. Слава Україні!